Здравствуйте, мои дорогие. С вами Рифа Хватсон, русскоговорящий специалист из Института Ньютона. Я не выходила в эфир, наверное, год. Наверное, не было сил, не было достаточно энергии это делать, потому что нужна энергия, чтобы дарить ее, и если ее нет, ее нет. Но сейчас все меняется. Вы, наверное, заметили, что сейчас время перемен. Перемены внутри, перемены снаружи, перемены везде. Хотим мы или не хотим, ждем ли мы или боимся их, перемены наступают. Сегодня 29 июля. Да, 2907. И мои кураторы, мои наставники толкают меня очень сильно выйти в эфир сегодня. Я слушаюсь теперь. Я хочу с вами сегодня поговорить о том, что мы выходим на новую ступень. Все меняется, идет ветер перемен. Ветер внутри нас, ветер снаружи. Хотим мы ли это или не хотим, это происходит. Несколько дней назад меня пригласили в группу. Я не очень хотела туда идти. И придя, я так сидела тихо, спокойно. И во время разговора я услышала фразу, которая касалась меня. Меня лично, была дана мне лично. Это фраза о том, что хватит играться в маленькую, хватит тренироваться. И я хочу передать эту фразу вам всем. Хватит играться в маленьких, хватит тренироваться. Сейчас открываются знания, понимание. Доверяйте им. Доверяйте тому, что приходит к вам. Мы все чувствуем, что мы это выдумываем, или нам кажется, или кто мы такие, чтобы мы могли представить себе, что мы это знаем. Представьте себе. Вы это знаете. Люди, которые сейчас находятся на земле, старшее поколение, которое прожило всю жизнь, играясь в маленьких, и поколение, которым сейчас 9, 15, 20, 30 лет, 40 лет. Мы все пришли сюда сознательно. Мы все пришли сюда участвовать, запомнить, передать дальше. Мы все пришли сюда как свидетели этого перехода. И свидетели этого перехода, и это участие наше может быть большим, может быть крошечным. Вы заметили, что люди, с которыми вам неинтересно, перестают попадаться в вашу жизнь. И появляются новые знакомства, новые связи, новые увлечения. Нас всех как-то растрясывают, направляют людей к нам и направляют нас туда, где нам лучше всего быть. Доверяйте. Доверяйте тому, что происходит. Тела меняются, способности наши меняются, знания меняются. Начните смотреть вокруг. Приходят новые идеи, которые раньше мы даже не могли себе позволить. Приходит понимание, знания, навыки,
которых мы не имели раньше или боялись даже туда зайти. Все меняется. Поэтому дайте возможность себе раскрыться. Всего вам доброго и удачи. До свидания.